Святого Духа, братья и сестры, в конце 19-го, начала 20 века жил такой английский живописец Холман Хант. И он написал прекрасную картину, я сам не видел, но я видел фотографии в интернете. Она называется «Светоч мира». На ней изображен Господь наш Иисус Христос со светильником в руке, который стучится в дверь. Дверь – это часть жилища, и видно, что жилище, оно такое, оно неухоженное. Оно все заросшее. Возле двери какие-то кусты непонятные. И вот Господь как бы стучит, Он стучит в грешную душу человека. Он стучит и говорит, как бы, открывай. Вот он я пришел. И Он не просто стучит, Господь не будет стучать в пустую дверь. Он точно знает, что за этой дверью кто-то есть. Но вопрос, хочет ли тот, кто за этой дверью, открыть ее? Как часто человек, он просто не пускает к себе в сердце Господа. Вспомним давайте вот притчу о званом ужине, да? Когда там один женился, второй волов приобрел, третий землю. Ну зачем Господь, говорит человек, если, я женился, мне хорошо. Зачем мне ты? Зачем мне Бог, если у меня есть волы, которые всегда мне принесут какой-то доход, и я буду сытый и довольный. А третий говорит, у меня есть земля. Я точно не буду голоден. Зачем мне ты? Вот. На днях я включил канал по телевизору «Золотая коллекция», все, наверное, смотрят, да, и там был прекрасный фильм «Гараж». И там героиня, которую играла Лия Хиджакова, она сказала прекрасные слова. Она сказала, что человека нужно защищать от самого человека. Это точно. От жадности, которая нас съедает, от желания захватить и захапать. И вот Господь, Он стучится в нашу дверь, и Он говорит, что вот я пришел тебя спасти. Но я пришел тебя спасти не от нищеты, не от голода, не от болезней. Он говорит, я пришел спасти тебя от самого себя. От самого себя, потому что ты, брат, и ты, сестра, вы куплены дорогой ценой. И как сказано в книге пророка Исаии, ибо так говорит Господь, за ничто вы были проданы, и без серебра будете выкуплены. А мы кто? Мы проданные или купленные? Готовы ли мы открыть дверь нашей